Уж сколько раз твердили миру, что лесть гнусна, вредна, но только все не впрок, и в сердце льстец всегда отыщет уголок. Вороне где-то Бог послал кусочек сыра. На ель ворона взгромоздясь, позавтракать было совсем уж собралась. Да призадумалась, а сыр во рту держала. На ту беду лиса близёхонько бежала. Вдруг сырный дух лису остановил. Лисица видит сыр. Лисицу сыр пленил. Плутовка к дереву на цыпочках подходит, вертит хвостом, с вороны глаз не сводит и говорит так сладко, чуть дыша: «Голубушка, как хороша! Ну что за шейка, что за глазки? Рассказывать так право сказки! Какие перышки, какой носок! И верно ангельской быть должен голосок! Спой, Светик, не стыдись! Что, ежели сестрица при красоте такой и петь ты мастерица? Ведь ты б у нас была царь-птица!» Вещунья нас похвал вскружилась голова. От радости взабу дыханье сперла, и на приветливы лисицыны слова ворона каркнула во все воронье горло. Сыр выпал, с ним была плутовка такова. Ворона ж не срабела, еще раз каркнула, еще, и вдруг запела. О, сколько гениев узнал бы мир, когда бы не мешал им сыр.